Вы ложитесь в кровать, гасите свет, и вдруг чувствуете, тело будто гудит изнутри. Не больно, но странно, легкая вибрация, будто вы подключены к току. Может, это нервы? Или проблемы с сердцем? Нет. Это один из самых загадочных, но естественных процессов мозга перед сном. Пока вы бодрствуете, мозг управляет тысячами процессов, мышцами, дыханием, температурой, вниманием. Но когда приходит время сна, все это нужно постепенно отключить. Сначала расслабляются мышцы ног и рук, потом дыхание становится ровнее, пульс замедляется, а мозг перестраивается на внутренний режим. Иногда эти переключения происходят несинхронно. То есть тело уже засыпает, а мозг еще бодрствует, или наоборот. Вот тогда и появляется это ощущение, будто внутри вас идет вибрация, пульсация или гул. Это не опасно, это просто сбой синхронизации между телом и мозгом. Ученые называют это гипногогическими вибрациями или миоклоническими подергиваниями сна. Это кратковременные нервно-мышечные импульсы, которые возникают, когда мозг тестирует связь с телом, перед тем, как полностью перейти в фазу сна. Представьте, что мозг как пилот самолета, он проверяет системы, руки работают, дыхание стабильное, мышцы расслаблены. И только потом включает автопилот сна. Иногда при этом вы можете чувствовать, будто падаете в пропасть, будто все тело дернулось, или просто идет тихий гул. Все эти ощущения – норма. Это не болезнь и не нервный тик. Так нервная система выключает свет внутри вас. Но если гул сопровождается тревогой, учащенным сердцебиением, или вы чувствуете, что не можете вдохнуть, это сигнал, что нервная система перегружена. Обычно это бывает при хроническом стрессе, дефиците магния и витаминов группы В, переутомлении или нарушении режима сна. Если добавить кофеин или экран телефона перед сном, мозг просто не успевает остановиться, и импульсы становятся сильнее. 1. Замедлите дыхание. Вдох на 4 секунды, выдох на 6. Мозг получает сигнал «опасности нет». 2. Расслабьте язык и плечи. Это мгновенно снижает тонус нервной системы. 3. Теплые ладони на грудь или живот. Контакт с телом дает ощущение безопасности. 4. Перед сном не трогайте телефон. Экран будит мозг, а он не успевает переключиться. Тело гудит не потому, что оно сломалось. Оно просто говорит: «Я устала. Мне пора перезагрузиться». Не боритесь с этим, помогите ему. Ведь чем мягче вы засыпаете, тем глубже восстанавливается ваш мозг. Подпишитесь, чтобы узнать, как тело шепчет вам правду, даже когда вы спите. Молодая луна.